наступает этот важный, главный момент. Уважаемая Мара, пастор Мара, пожалуйста, мы приглашаем вас на сцену и говорим «добро пожаловать». Я старался приготовить дорогу. Es atkal otrād runāšu latviski. Ja naborot, ja būtu gavrīt no latviski. Un jūs pār, un jūs klausīsieties ja tulkojumu. Slušāt perevodi. Prieks ļoti, ļoti būt šai namā. Ja očiņi rada būt v etam domi. Vispār vienmēr ir labi tur, kur ir Dievs. Ja vāpši očiņi harašo būt tam, kde Bog. Vienal, kur tas arī nebūtu. Sirino, kde bija eta nebūla. Tur, kur ir Dieva bērni. Tam, kde Božiji dēti. Vienā garā. V odnom duhi. Vienā prātā. V odnom mislях. Viņš ir mūsu vidū. Он среди нас. Аллилуйя. Es vakar domāju par, par mācītāju Alekseju. Par pastori Alekseju. Un atceros, ka mēs bijām kopā. И помню, что мы были вместе. Ļoti daudz gads atpakaļ mācītājs Aleksejs. Обратно, пастор Алексей. Mūs uzaicināja arī priekvests draudzes mācītājs uz pusdienām. И пасторов от приквести на ужин, обед. Tas bija kaut kādā viesnīcā. Это было в какой-то в гостинице, не могу помнить в какой. Un tā laikam bija tā reize, kad mēs tā kā pirmo reizi tuvāk, nu, tikāmies. И это было то время, когда мы первый раз поближе встретились. Un tas arī viss. И это было всё. Un tagad talsos. И теперь в Талсе. Un es vakar domāju, kā lai to nodefinēt. И я вчера думал, как это обозначить. Ko es tā kā sajūtu. Что я ощутила. Un mācītājs Aleksejs pateica tieši to, ko es vakar, ko es vakar sapratu. Алексей сказал именно то, что я вчера поняла. It kā mēs 100 gadu būtu pazīstami. Как будто мы 100 лет уже были бы знакомы. Аллилуйя. Dievs ir varens. Бог велик. Аллилуйя. Es lūdzu vārdu, tiešām es vienmēr lūdzu vārdu no Dieva. Я всегда молюсь о слове от Бога. Un tas vārds, ko es šodien jums gribu atnest. И это слово, которое я сегодня хочу вам принести. Un tas ir vārds no Tēva sirds. Это слово от сердца Отца. Un viņš tev šodien saka. И он сегодня говорит. Tie, kas tev uzbrūk. Те, которые нападают на тебя. Nenāk no manis. Они не идут от меня. Tie, kas tev uzbrūk. Те, которые нападают на тебя. Nenāk no manis. Они не идут от меня. Tev tas patīk? Тебе это нравится? Tie, kas tev uzbrūk. Те, которые нападают на тебя. Dievs saka, tas nenāk no manis. Бог говорит, это не от меня. Es tos nesūtu. Я не посылаю их. Nekad nesūtīs. Никогда не посылала. Посылал, un nedomāju sūtīt. И никогда не думаю посылать. Tie, kas tev uzbrūk. Те, которые нападают на тебя. Nenāk no manis. Это не от меня. Аллилуйя. Аллилуйя. Man patīk. Мне это нравится. 12. Vēstule romiešiem, 12. Nodaļa. Римлянам, 12. Глава. 1. un 2. Pants. 1. и 2. Стих. Pēc mūsu latviešu bībelītes. По латышской Библии. Vecā tulkojuma. В старом переводе. Es vienkārši jums nocitēšu, jūs varat atvērt savus bībelītes. Я буквально прочитаю, а вы откройте свои Библии. Un tur stāv rakstīts tā. И там написано так. Labi, atšķiršu, lai iesāk. Ладно, es я zinu, открою, es чтобы начать. No galvas, я знаю, что знаю из головы это место. Jā. Un vecais tulkojums saka tā. И старый перевод говорит так. Es jums lieku brāļi pie sirds. Я братья вам к сердце говорю. Dievu žēlsirdības vārdā. Nodot sevi pašus par dzīvu, svētu, Dievam patīkamu upuri. Un tā, lai ir jūsu garīgā kalpošana. Un netopiet šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērtieties atjaunodamies savā garā, lai pareizi saprast, kas ir Dieva grība. To, kas labs, tīkams un pilnīgs. Amen. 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 Un tad, kad es izlasīju jauno tulkojumu. И когда я прочитала новый перевод. Es priecājos vēl vairāk. Я радовалась еще больше. Kāpēc? Tāpēc, ka Dieva vārds tur saka. Потому что Божие слово там говорит. Atjaunojieties savā prātā. Обновите в своём разуме. Tas ir
tuvāks vai pareizāks tulkojums. Это ближе и точнее перевод. Es nezinu, kāds ir krievu Bībelē, es nepaskatījos. Какой перевод в русской Библии? Я не посмотрела. Jaunais tulkojums latviešu valodā saka. В латышском переводе новое говорится. Atjaunojieties savā prātā. Возновитесь в своём уме. Jo mēs saprotam, tad, kad mēs saņemam Dievu vārdu, mēs saņemam to garā. Я понимаю, когда мы получаем Слово Божие, мы получаем его в духе. Pareizi. Так. Un mūsu gars vienmēr jau gavilē. И наш дух всегда ликует. Un ir gatavs iet uzvaras gājienā. Идти в поход победы. Bet tad pēc kāda maz brītiņa reizēm kaut kas te notiek starp mūsu ausīm. Через какое-то маленькое время что-то происходит между нашим ушем. Un mūsu prāts kaut ko grib apslāpēt. И нас ум хочет что-то потушить. Pēc savas gudrības, pēc savas saprašanas. По своему понятию, по своему уму. Un tāpēc Dievs saka. И потому Бог говорит. No manis nāk tikai labas un tīkamas lietas. От меня приходят только хорошие вещи. Es gribu, lai tu to saproti. Я хочу, чтобы ты это понял. Lai tu tā domā. Или ты, чтобы ты так думал. Lai tu par to runātu. Чтоб ты об этом говорил. Jo mēs zinām, ka Dieva vārds saka, nāve un dzīvība stāv tavā mēles varā. Потому что мы знаем, что Слово Божие говорит, что смерть и жизнь стоит во власти языка твоего. Es kalpoju cilvēkiem jau kādus, kā mācītāji, laikam 13 gadus. Я служу людям как пастор уже 13-14 лет. Un es ļoti bieži sastopos ar situācijām. Я очень часто вижу ситуации, kur cilvēki ar savām mutēm, где люди со своим языком, Dieva bērnes runāju, Божьи дети, я говорю о них, ar savām mutēm, своим языком, ir paši sevi nolādējuši, они сами себе прокляли, un meklē, kurš to būtu izdarījis, и ищут, кто это сделал, un man atliek neilgi ar viņiem tikai parunāt, и мне остается только с ними немножко поговорить, lai es saprastu, чтобы я поняла, kurš tur ir vainīgs? Кто виноват в этом? Viņš pats? Он сам? Vai vēlns? Или дьявол? Jo Dievs saka, no manis nāk tikai labas un tīkams. Потому что Бог говорит, от меня приходят только хорошие вещи. Tad ir tikai viens, vai nu tu pats? Потому есть только одно, или ты сам? Nepareiz runājot. Неправильно говоря. Ko nozīmē nepareiz runāt? Что означает неправильно говорить? Runāt to, ko redz. Говорить то, что видишь. То, ko jūti. То, что чувствуешь. Vai arī to, ko tev citi vēl saka. Или то, что тебе другие еще говорят. Ko nozīmē pareizi runāt? Что означает правильно говорить? Vai apliecināt? Или исповедовать? То, kas rakstīts Dieva vārdā. То, что написано в Слове Божьем. Un tikai. И только. Un es vienkārši gribu nedaudz, varbūt, pastāstīt tādu. Я немножко хочу рассказать. Īsu savu dzīves notikumu. От своей жизни, историю своей жизни. Tas bija tāds laiciņš, ka mēs vīri bijām jau atgriezušies pie Dieva. Это было время, когда мы с мужем уже вернулись к Богу. Mēs atgriezāmies Luterāņu baznīcā. Мы вернулись в лютеранской церкви. Mēs ļoti stipri tur piedzīvojām Dievu. Мы очень сильно там пережили Бога. Varbūt kādam tas ir brīnums. Может быть, для кого-то это чудо. Bet Dievs darbojas arī Luterāņu baznīcā. Бог действует и в лютеранской церкви. Mēs stipri tur piedzīvojām Dievu. Мы очень там пережили Бога. Un arī Dievs mums tur sāk lietot. И Бог начал там нас использовать. Un tad notik visādi notikumi, kad Dieva gars grib tā, nu viņam... И произошло всякие... Nu, vienvārds sakot, Dieva gara nevar ierobežot. Mēs to zinām, ja? Можно говорить, что Дух Божий нельзя ограничить. Un ko viņš grib, to viņš дар. И что он хочет, то он и сделает. Un viņš darīja to, ko luterāņi negribēja redzēt. И он делал то, что лютеряне не хотели видеть. Un tāpēc mēs dabūjām aiziet. И потому нам пришлось уйти с них. Kad es gāju prom, es raudāju. Когда я уходила, я плакала. Jo man tur bija mīļas mājas. Потому что там мне было очень удобно, там мой дом был. Un ļoti iemīlēt cilvēku tur bija. Я там любил людей. Bet tagad es zinu, ka Dievam bija cits plāns. Но теперь я знаю, что у Бога был другой план. Un tad bija, kad mana meitiņa saslima. И тогда было, когда моя дочка... Mums ir četri bērni un divi mazbērni. Заболела. У нас четыре дети и двое внуков. Un, bet tas bija jau gads 14 atpakaļ. Это было уже лет 14 обратно. Un tad, kad es aizbraucu uz bērnu slimnīcu. И когда я поехала в детскую больницу. Un iegāju aprunāties ar ārstu, kas viņai īsti kaiš. И пошла поговорить врачом, что... Чем она болеет? Jo, pareizāk sakot, es pat negribēju zināt, bet ārsts man meklē. Ну, если бы
Так точнее сказать, я не хотела знать, чем они болеют, но врач меня искал, чтобы рассказать. Потому что мне не нравится слушать эти диагнозы, которые говорят они. Un tad, kad es iegāju, ārsts teica, ka manai meitai ir artrīts. И когда я вошла, врач сказал, что у моей дочки артрит. Un ļoti smagā mērā. И очень сильной форме. Tā kā to slimību apturēt nevar. Так что эту болезнь нельзя остановить. Un var tikai kaut kā pagarināt visu to slimošanas laiku. Только продлить какое-то это все время, когда она будет болеть. Un es stāvēju ārsta kabinetā un jautāju Dievs. Я стояла в кабинете врача и говорила: Бог. Что это значит? Он мне говорил так: это не для тебя, они заблудились просто. Я думал: о, окей, все хорошо, это мне нравится. Un tā nebija cerība. Это не была надежда. Tā bija 100% pārliecība. Это было 100% убеждение. Ka Dievs ir ar mani, что Бог со мной. Un ar mani bērni. И с моим ребенком. Un tas, ko viņš teica, и то, что он говорил, viņš arī piepildīs. Он и исполнит. Un es pati nejūtu, kā man bija prieks garā, un es pati nepamanīju, ka es sāku smaidīt. Мне была радость внутри в духе, и я не заметила, как я начала улыбаться. Un doktors paskatās uz mani. И доктор посмотрел на меня. Un saka: tā, jūs laikam nesapratāt, ko es jums teicu. Вы, наверное, не поняли, что я вам сказал. Bet es pats studēju medicīnu. Но я сама училась медицине в молодости. Es ļoti labi sapratu. Я очень хорошо поняла, что это означает. Bet es sapratu, ka tas nav priekš manis. Но я внутри понял то, что это не для меня. Un ne priekš mani bērni. И не для моего ребенка. Un tad, kad mēs beidzām, viņš vēl vienreiz man apstāstīja šo te smago situāciju. Еще раз мне рассказал эту тяжелую ситуацию. Un Dieva gars atkal saka: neklausies, ko viņi tev saka. Дух говорит мне: не слушай то, что они говорят. Tev ir tikai viens vārds. Для тебя есть только одно слово. Петра 2:24. Петра 2:24. 2:24, да. Jēzus brūcēs. В раны Иисуса. Viņi ir dziedināti. Она исцелена. Аллилуйя. Es izgāju no ārsta kabineta. Я вышла из кабинета врача. Un tajā brīdī māsiņa pieved man meitu. И в тот момент сестренка подвезла моего ребенка. Uz invalīdu ratiņiem. На коляске инвалидной. Viņai bija saspricēts visur, visur kaulos bija zāles salaistas iekšā. У нее было лекарство впущено всюду в костях. Un viņa nevarēja pastaigāt. И она не могла ходить. Un tas, ko ienaidnieks tajā brīdī čukstēja manā ausīs. То, что враг говорил в мои ухо в тот момент. Skaties. Смотри. Tā ir viņas nākotne. Это ее будущее. Jūs ticat vai ne? Es skatījos tikai viņai acīs. И вы верите или нет? Я смотрел ей только в глаза. Un es neredzēju nekāds ratiņus. Я не видела это инвалидное кресло. Es, ka Dievs kaut ko bija stipri ielicis. Потому что Бог что-то сильно вложил в мое сердце. Un ticiet vai ne? И верьте или нет? Es esmu pilnīgi pārliecināta. Я убеждена полностью. Ja tajā brīdī, если в тот момент es būtu pieņēmusi ārsts diagnozi, я бы приняла диагноз врача, man meitiņa šodien varbūt būtu tiešām uz invalīdu. Дочка сегодня, может быть, и была на инвалидном кресле сегодня. Viņa ir precējusies. Она же вышла замуж. Viņai ir meitiņa piedzimusi. Un есть дочка. Un viņa netaisās sēdēt. Она не думает сидеть в инвалидном кресле. Nekādos ratiņos. Tas ir Dievs. Это Бог. Bet, mīļie, es redzu, ka Dievam ļoti, ļoti ik pa laikam. Я вижу, что Богу очень-очень через какое-то время. Viņam ir vajadzīga mūsu līdzdalība. Ему нужно, чтобы мы с ним работали вместе. Kopā. Вместе. Kad mēs pareizi runājam. Когда мы правильно говорим. Man patīk, kāds mācītājs kādreiz teica: tu katru reizi, kad atver savu muti. Нравится, как один пастор однажды сказал: ты каждый раз, когда открываешь свой рот, tu dod kaut kādiem spēkiem tavā dzīvē darboties. Ты даёшь какой-то силе своей жизни работать. Vai nu spēkiem no debesīm. Или силе с небес. Vai nu tiem, kas lejā. Или тому, который внизу. Un tāpēc Dievs saka: no manīm nāk tikai labas un tīkams lietas. И потому Бог говорит: от меня выходят только хорошие и благие вещи. Es gribu. Я хочу. Lai tu par tām domā. Чтобы ты думал об этих вещах. Lai tu to redzi. Чтобы ты видел только то. Un lai tu to apliecini. И то, что ты исповедовал это. Un lai tu izmainies savā prātā. И чтобы ты изменил свой разум. Lai pareizi saprast. Чтобы правильно понять.
Kas ir Dieva griba? Что есть Божья воля? Dieva griba tavā dzīvē. Божья воля для твоей жизни. Dieva griba brāļu un māsu dzīvē. И Божья воля для сестёр и братьев. Ir labas un tīkamas lietas. Там есть только хорошие и благие вещи. Un tad, ja kāds kaut ko nes tavā dzīvē citu, и если что-то кто-то несёт другое в твоей жизни, zini, Dievs, знай, tas neesmu es. Бог говорит, это не я. Mēs vēlāk izlasīsim vēl vienu pāntu, kas Мы par to liecina. И прочитаем ещё один стих. Который говорит об этом. Яня 10:10. Яня 10:10. Ir teikts. Там сказано. Kad zaglis nāk vienīgi. Когда вор приходит только для того. Un jaunais tulkojums saka tā, zaglis nāk. Перевод говорит так. Zaglis nāk, tu līdz izlasīšums. Ļoti labi viņš. Я прочитаю, там очень хорошо звучит. Zaglis citādi nenāk. Вор не ходит никак по-другому. Lai tikai. Как только. Nozakt, для того, nozakt, nokaut un nomaitāt. Чтобы украсть, убить и погубить. Tikai. Только для того. Viens iemesls viņam. Один у него. Одна цель. Ko darīt, ja viņš atnāk mūsu dzīvēs? И что делать, если он пришел в нашу жизнь? Un mēģina zakt. И хочет украсть. Nokaut. Убить. Vai nomaitāt. Или погубить. Es gribu tev teikt, viņš nenāk uzbrukt tev. Я хочу сказать, он не пришёл, чтобы нападать на тебя. Viņš atnāk uzbrukt vārdam. Он пришёл нападать на слово. Vārdam, ko Dievs tev ir devis. На слово, которое Бог тебе дал. Un tu vari vai no ienaidniekam atdot. И ты можешь или отдать врагу это слово. Vai nu paturēt. Или держать себе. Un stāvēt tam pretī. И стоять против того. Katru reizi, каждый раз, kad tu apliecini Dievu vārdu, когда ты исповедуешь Слово Божие, to dzird debes, это слышит небо, un gavilē, и ликует. Tu dzird pats, ты слышишь сам, un tavu ticība aug, и твоя вера растет, dzird elle, это слышит ад, un dreb, и они боятся. Debes, небо, tu pats, ты сам, un elle, и ад. Visi trīs to dzird. Все трое это слышат. Debesis priecājās. Небо радуется. Tu auc ticībā. Ты растёшь в вере. Un elle dreb. И ад трясётся. Tas nav nekas tāds abstrakts. Это ничего такое абстрактное. Tas ir tas, ko Jēzus mums ir nodevis. Это то, что Иисус нам заповедал. Un man vēl viena rakstvieta patīk. И мне ещё одно местописание очень нравится. Un tā ir Jesajas grāmata. Это Исаия, книга Исаия. 54. Nodaļa. 54. Глава. Un tas pantiņš, ko es izlasīšu. И этот стих, который я прочитаю. Ir 15. 15. Un man viņš ļoti patīk jaunajā tulkojumā. И он мне очень нравится в новом переводе. Tie, kas bruktin tev uzbruk. Те, которые нападают на тебя. Nenāk no manis. Не идут от меня. Kas tev uzbrūk? Кто нападает на тебя? Tas no tevis kritīs. Тот будет падать от тебя. Вау. Вау. Mums latviešu tulkojums vecā teksta skanēja savādāk. Переводе, в старом переводе звучал совсем по-другому. Ja tev kāds uzbrūk, если кто-то нападает на тебя, ну тогда он критис. Тогда он будет падать. Bet viņš neteica, ka no manis kritīs. Там не было сказано, что он будет падать от тебя. Un man likās tā, kad ja man kāds uzbrūk. И мне казалось так, если кто-то нападает на меня. Ienaidnieks. Ну, враг, конечно. Tad es gaidīju, ka Dievs viņu nometīs. Тогда я ждал, когда Бог уничтожит его. Bet tagad es saprotu, ka man Но tas сейчас jādara. Я понимаю, что мне это надо делать. Tas man patīk. Это мне нравится. Es varu paātrināt to я procesu. Я могу ускорить этот процесс. Kad viņš krīt, когда он падает, tas, kas pret mani кто saceļās, встает против меня, tas, kas pret tevi saceļās, тот, кто идет против тебя, Dievs saka, tas nenāk no manis. Бог говорит, это не от меня. Un no tevis ir atkarīgs. И от тебя все зависит. Vai viņš ātri kritīs? Или он быстро будет падать? Vai viņš ilgi rindos Или он tev долго будет ходить вокруг тебя? Tev patīk iet cauri tuksnešiem? Тебе нравится идти через пустыню? Godīgi. Я непосик не раду руки, я рисую вот тукснес. Не нравится, не поднимай рук, потому что завтра может быть пустыня. Ман патик тукснес. Мне нравится пустыня. Līdz brīdim, kamēr es sapratu. До того момента, пока я поняла. Kā viņiem iet cauri? Как пройти через пустыню? Jo bija laiks, kad Dievs man ved tuksnesī. Потому что было время, когда Бог вёл меня в пустыню.
Un tūkstnešu vidū es kliedzu, kad es negribu to. И посередине пустыни я кричала, я не хочу это. Ne es tā nekad darīju. Ты никогда так не делал? Es teicu, ka man par grūti ir un smilgts zobos ķerās. Я сказала, что мне слишком тяжело и песок в зубах моих. Un es teicu, Dievs palīdz man. И я сказала, Бог помоги мне. Viņš atsūtīja helikopteru. Он прислал вертолёт. Тūkstнеш виду. Посередине пустыни. Teicu, lai es kāpiekšā. И сказала, залезай. Un es domāju, вау. И я думала, вау. Тулит бус абсолютная земля. Сейчас будет обетованная земля. Винш поцелас аукша. Он поднялся. Погрезас отпакаль. Повернул обратно. Он айзвет тая вета, курис сак, и тукстыцы. И отвез меня в то место, где я начала вхождение в пустыню. Un tā bija vairākas reizes. И так было много раз. Vismaz trīs. Это было раза три. Un tad es iemācījos тукстыцы славас дзиес. И тогда я научилась в пустыне петь песни славы. Un tas tev pabaro. И это тебе кормит. Un tas tev padzird. Это тебе поет. Un tas vienkārši besī sātā. И это раздражает дьявола. Tā tas ir. Так это есть. Tad, kad tu тукстнесись, тогда, когда в пустыне поешь песни славы для своего Господа. Tāpēc, ka tu zini, uz Ēģipti atpakaļ, viņš tev nevedīs. Потому что ты знаешь, что в Египет обратно он тебе не поведет. Viņš tev ved uz apsolīto zemi. Он ведет тебе в землю обетованную. Tik dārgi ir tas. И так дорого это. Ka tu var dziedāt tūkstnesī. Когда ты можешь петь в пустыне. Вау. Un tu izeji ātri cauri. И ты быстро проходишь пустыню. Tāpēc, ka Dievs ir ar tevi. Потому что Бог с тобой. Dievam patīk redzēt, kā viņa bērni. Нравится видеть, как его дети. Neskatoties ne uz ko. Несмотря на ничего. Ne uz kādiem apstākļiem. На никакие обстоятельства. Ne uz kādām vētrām. Ни на какие бури. Viņu slavē. Его славят. Тукснеш виду. Посередине пустыни. Tas nav normāli. Это ненормально. Bet mēs to darām. Но мы это делаем. Kā Dieva bērni. Как Божьи дети. Kāpēc? Почему? Tāpēc, ka viņš ir mūsu apgādnieks. Потому что он обеспечивает нас. Un тукснесī tev pabaro. И в пустыне он тебя накормит. Un padzirdin. И напоят. Un dod tev spēku. И дает тебе силу. Un tu neiznāks no тукснеш ar noplīsušām drēbēm. Не видишь в пустыне с оборванными одеждой, разорванной одеждой. Bet tu iznāks uzvaras gaviļu pilns. Ну ты видишь как победитель. Un lēkās kā barots steļš. И будешь прыгать как корменный телёнок. Absolītajā zemē. В обетованной земле. Tāds ir mūsu Dievs. Такой наш Бог. Viņš saka, ka es nenāku. Он Viņš saka, es nenāku pie tevis. Он говорит, я не иду к тебе. Lai tev kaut ko nozakt. Чтоб тебе украсть что-то. Es nāku pie tevis. Я прихожу к тебе. Lai pilnību tev atnes. Чтоб принести тебе полноту. Ir kaut kāds lietas, un es domāju, ka mēs īstenībā, es nevaru būt, ka tu nepiekrīti, bet man liekas, ka mēs katrs mirstam priekš sevis. Есть какие-то вещи, может быть, ты этому не согласен, но мне кажется, что мы иногда умираем для себя. Было такое laiks, время, есть такое время, priekš sevis, когда мы умираем сами для себя. Un tajā laikā, и в это время, sevis, когда ты умираешь сам для себя, ты начинаешь жить для Бога. Viņa prāts tavā dzīvē, его воля в твоей жизни, viņa grība, его воля. Man nesen atpakaļ, недавно, Dievs rādīja tādu vīziju, я увидел такое видение, kad es esmu gleznā, когда я в картине. Картине таком, да. Es esmu glezna, un tā glezna ir laba, omulīga. И эта картина очень хорошая такая, приятная. Nu, tas kaut kas, ko es zīmēju savai dzīvē. Это что-то такое, что я рисую для своей жизни. Un Jēzus pienāk pie gleznas, stiep man roku. Приходит к картине и жмёт мне руку, пожимает руку. Un saka, kā pārā. И говорит, выходи оттуда. Tas nav mans plāns tavai dzīvē. Это не мой план для твоей жизни. Viss, kas man bija jāizdara, jāpastiep viņam roku. Ну, все, что от меня требовалось, это надо было протянуть руку ему. Jāizskāp no tās gleznas laukā. Видите с этой картины? Un tālāk, kur viņš man vedīs? И дальше, куда он меня поведет? Es nezināju. Я не знала. Man ļoti gribējās paskatīties uz tās gleznas, kādu viņa no malas izskatās. И мне очень хотелось посмотреть на эту картину со стороны, какая она выглядела.
Un es mēģināju tā lēnām griezt galvu. И я пыталась медленно повернуть голову. Un Jēzus saka, nedar to. Иисус говорит, не делай это. Neskaties. Не смотри. Jo man priekš tevi. Потому что мне для тебя. Daudz lielākas un augstākas lietas. Больше и вещи. Nekā tu esi sazīmējis pats priekš sevi. Не то, что ты нарисовал сам для себя. Tas nav viegli, kad tu izkāp, un tad tev jāiet Jēzum pie rokas. Нелегко, когда ты выходишь, и тебе надо идти с Иисусом, держась в руке. Un tu neko neredz, kas būs priekšā. И ты ничего не видишь, что будет впереди. Un tu vispār nezini, uz kur pusi viņš tev ved. И ты вообще не знаешь, в какую сторону он тебе ведет. Un tajā pašā laikā ir droši. И в то же время ты спокоен. Tāpēc, ka viņš ir blakus. Потому что он рядом с тобой. Tas ir tā, kā kādreiz bija tāds spēles, kad aizsēja acis. Это так, как раньше были такие игры, когда завязали глаза. Un kāds tev ved pie rokas? И кто-то тебе ведет за руку. Un tas, vai tu neieskries sienā? И то, что если ты не врезаешься в стену, bija atkarīgs no tā, зависело от того, kurš tev ved. Кто тебе ведет? Vai tas bija tavs draugs? Или это был твой друг? Vai tavs ienaidnieks? Или твой враг? Ienaidnieks pats centīsies, lai враг tu uzskriet kādam šķērsli. Будет стараться, чтобы ты врезался куда-то. Bet tavs draugs tevi izvedīs vienmēr. Но твой друг тебе все время проведет. Аллилуйя. Dievs ir varens Dievs. Бог, он великий Бог. Tad, kad es izlasīju, ko es jau tev citai, Jesajas 54. И когда я прочитала Исаия, что я уже рассказала, kad viņš saka, no manis ienaidnieks kritīs. Он говорит, от тебя будет падать враг. Un kaut kādu alveni iekšā sacēlas. Не внутри, как-то восстал лев. Un es domāju, ko es visu laiku darīju? Я думал, что я все время делала? Kāpēc es gaidīju, ka Dievs Почему? Kaut ko darīs manā vietā? Что Бог будет делать что-то на моем месте? Un es sapratu, ka viss man ienaidnieks. И я понял, что все мои враги. Un es nerunāju par savu personīgo dzīvi vai ģimeni. Я не говорю о своей собственной жизни или семье. Es runāju par mūsu mīļo zemi Latviju. Я говорю о нашей стране Латвии. Завтра у нее день рождения. Dievs saka no, mīļie brāļi un mās, viņš saka no jums. Милые братья и сестры, Бог говорит от вас. Ienaidniek kritīs. Будет падать враги. Eiropa mums sazīmējusi ir tik melnu bildi. Европа нарисовала нам такую темную картину. Bet Dievs saka no jums viņi kritīs. Но Бог говорит от вас они будут падать. Man patīk. Мне нравится это. No jums viņi критīs. От вас они будут падать. Es nezinu, mēs ļoti baudam un esam tiešām pateicīgi. Мы очень наслаждаемся и благодарны. Kad bija šī konferences Talsos. Когда была эта конференция в Талсе. Un mēs ar mācītāju Aivaru pārunājām. С пастором Айваром поговорили. Un sapratam, ka to nevar tā atstāt. И поняли, что так нельзя оставить. Gaidīt līdz pavasarī. Что нельзя ждать до весны. Kamēr viss tā. Пока всё утихнет. Un tad taisīt atkal vēl kādu konferenci. И потом делать опять какую-то конференцию. Un mēs sarunājāmies katru mēnesi. И мы договорились, что мы каждый месяц pie atšķirīgām, uz atšķirīgām draudzēm во всякие церкви braucam kopā будем ездить вместе mācītāji un draudžas cilvēki pastori and pastori, да, забыл. Pastori и служители Un vienkārši nostāties tam reāli pretī. И просто будем стоять против этого. Un jo tu vairāk ko чем больше ты tu to dari, это делаешь, tas, ko mācītājs Aleksejs teica, то, что пастор Алексей говорил, ir daudz lietas mums jāmācās. Что надо учиться на многими вещами. Arī vēlnam stāvēt pretī. Даже стоять против дьявола. Un jo vairāk tu to dari, и чем больше ты это делаешь, jo tev atnāk lielāks prieks, тем больше радости приходит к тебе, ka viņš jau ir uzvarēts. Что он уже побежден. Tu esi ar mani. Ты со мной? Un tad, kad es eju lūkšanās, и когда я иду в молитву, es saku, Dievs, man pilnīgi neinteresē. Я говорю, Бог, мне не интересует. Kā tā pārējā Eiropa ar visu to tiks galā? Как эта остальная Европа с этим справится? Vismaz šobrīd man tas neinteresē. Ну, пока мне это не интересует. Bet tas, ka mēs šeit Latvijā, ну, то, что мы здесь, в Латвии, parādīsim, покажем, ka Dievs savu varu ir nodevs draudzēm, что Бог свою власть дал церквям, ha, velns to redzēs. Дьявол это увидит. Ой, kā redzēs. Ой, как увидит. Dievs ir varens Dievs. Бог ir великий Бог. Viņš saka, es jums nododu varu. Он говорит, я вам даю власть. Un to, ko jūs sasiesiet. И то, что вы свяжете.
Tas būs sasiets. Это будет связано. Zemē. На земле. Un debesīs. И на небе. Un to, ko jūs atraisīs. И то, что вы развяжете. Būs atraisīs. Будет развязано. Virs zemes. На земле. Un debesīs. И в небе. Ir tik svarīgi, ko mēs darām. Так важно, что мы делаем. Ko mēs runājam. Что мы говорим. Bet grūti ir pareizi runāt. Но трудно говорить правильно. Ja mēs nepareizi par saviem domājam. Если мы думаем о себе неправильно. Grūti ir pareizi runāt. Трудно говорить правильные вещи. Ja mēs par sevi nepareizi domājam. Если мы о себе думаем неправильно. Grūti ir par citiem atraisīt svētības. Правильно над другими развязать благословение. Ja mēs par viņiem slikti domājam. Если мы плохо думаем о них. Ir grūti to izdarīt. Трудно это сделать. Pareizi. Правильно? Грудь то издрить. Трудно это сделать. Ласы Дева, читай Слово Божие, что у него есть для тебя хорошие и благие вещи. Иди дейоют, через пустыню танцева и поя. Аллилуйя. Он ту ираудзис, как инайдник, спек, и ты увидишь, как силы врага отступают. Ir kādi brīži kādreiz bijuši, kad tu redzi, ka kāds mācītājs ir pacēlies pārāk augstu. Когда ты видишь, когда пастор слишком много кого-то поднялся. Ко? Нау не есть такие? Ни одного не было таких. Ну, es nerunāju pa mācītāju Aleksēju. Я не говорю о пасторе Алексее, я говорю вообще. Пастор боится церкви вас. Никто руку не поднял. Мацитай. Ма драудз байдас, но им свинц руку не поцел. Es nedomāju pa mācītāju Aleksēju. Я не думаю о пасторе Алексее. Bet kādreiz kāds kalpotāji liekas kaukstināju. Какие-то служители, они поднялись, возвещались. Un tad jau gribas viņus zemē dabūt. И тебе хочется его обратно, на землю. Bet es tev gribu teikt, tas ir Dieva uzdevums. Но я хочу сказать, это Божие дела, не делай так. Zirdi? Слышишь, не делай это. Я ревень был спаукстен. Если он и поднялся выше. Dievs viņus. Бог вернёт. Я, ну, его. Ну, ведис atpakaļ. Un es atceros bija tāds laiks manā dzīvē, kad Dievs ļoti stipri lietoja dažādās nometnēs izlējās svētais gars. Я помню, был же такой в моей жизни момент, когда Бог очень сильно меня использовал всякие в лагеря и Дух Святой изливался, работал. Un man likās, es, о, о. И мне казалось, о, о. Ну, Я на высоте. Божия женщина, да? Bet es jūtu, ka kaut kas tajā nav pareizs. Но я чувствовал, что в этом что-то неправильно. Un nevis tāpēc, ka es priecājos, ka Dievs man lietu. И не потому, что я радовал, что Бог меня ведет. Bet man liekas, ka es nu tā kā pati kaut ko varu. Ну, мне казалось, что я сама как-то вылезла. Un tad Dievs uz manim tik mīļi runāja. И тогда Бог так мило со мной говорил. Un teica, mētiņ, neuztraucies. И сказал, дочка, не волнуйся. Я uz Дамаскас ceļa. Я на дороге в Дамаск. Es varēju Ezelu lietot. Я мог использовать Ишака. Tā ar tevīm ar man nav nekādas problēmas. Тогда с тобой у меня тоже не будет никаких проблем. Mums Rīgas draudzē bija Bills Džonsons nesen. Недавно в Рижской церкви у нас был пастор Билл Джонсон. Un viņš ļoti interesanti, tāds ļoti, ļoti daudz frāzes pateica, ļoti, kas atsaucās manā sirdī. И он сказал очень много фраз, которые отозвались в моей сердце. Un viena bija no tām, И одна из них была такая. Viņš, tas tā pamatvēsts. Это основная. Kāpēc Dievs viņu ir sūtījis pa visu pasauli? Почему Бог его выслал по всему миру? Bija, es meklēju, es tevi izsūtu, lai tu meklētu reformātus. Я посылал тебя, чтоб ты искал реформаторов. Tev patīk tas. Тебе нравится это? Reformāt. Reformatorov. Tas nozīmē, это означает, katra reformācija. Каждая реформация. Каждая реформация. Nozīmē kaut ko pilnīgi izmainīt. Означает, что-то полностью меняется. Nozīmē izkāpt. Это означает выйти. No savas gleznas. Из своей картины. Tev ir savu glēzi, У тебя noteikti. Есть своя картина, tad, обязательно. Ja man grib, varbūt, pateikt, ka tu jau sen dzīvo Dievu glēznā, tev ir savējā. Может быть, ты хочешь мне сказать, что у тебя давно есть картина Божия, но я хочу сказать, что у тебя есть своя картина. Ir. Есть. Un реформация nozīmē kā pārāk. И реформация означает, выходи из нее. Un seko Kristum. И следуй за Христом. Un dari to, ko Dievs tev liek. И делай то, что Бог хочет, чтобы ты делал. Un viņš būs ar tevi. И он будет с тобой. Ar zīmēm un brīnumiem. Чудесами и знамениями. Viņam vēl bija labs teicis. У него еще было хорошее высказывание. Kad grēciniek, tas ir tas, par ko Aleksējs šorīt. Когда грешники, это то, о чем говорил сегодня пастор Алексей.
Kad grēcinieki lipa pie Jēzus. Когда грешники прилипали к Иисусу. Bet šodien. Но сегодня. Pie kristiešiem. Kristiānam. Viņi īpaši negrib lipt. Они не хотят прилипать. Tā nav grēcinieku problēma. Это не проблема грешников. Tā ir mūsu problēma. Это наша проблема. Amen. Amen. Vēl viņš teica tādu фразу. И он сказал такую фразу. Kad ir kristieši. Что есть христиане. Kas grib piesist krustā. Который хочет прибить к кресту. Tos kristieši. Тех христианов. Kur sen augšām cēlušies. Которые уже воскресли. Nedar to. Не делай этого. Sevi tu var sist krustā. Сам себе ты можешь прибить к кресту. Ja tu tā vēlies. Если ты так хочешь. Ja tev liekas, ka Kristus par maz priekš tevis ir izdarījis. Если ты думаешь, что Христос слишком мало для тебя сделал. Bet citus. Но других. Nesitai. Не прибивай. Ja vajadzēs. Если надо будет. Viņi paši tur pie aizies. Они сами там придут. Amen. Vēl bija viena laba frāze. Tā bija была. Tā būs pēdējā. Одна хорошая фраза. Это будет последняя. Kad ir Dieva bērni, что есть дети Божии, kam ļoti patīk, которым очень нравится, redzēt, видеть, kā tu un es, как ты и я, mēs pazemojamies, мы смиряемся, apakš Dieva varenās rokas, под великой рукой Божией. Bet oj, kā viņiem nepatīk. Ну, как им не нравится, kad Dievs tev sāk paaugst, когда Бог тебе начинает поднимать, nes starp tiem, не будь между ними, не будь между ними. Радуйся за них. Кого Бог благословляет. Кого Бог поднимает. Кому Бог открывает небо. Знаешь, что открытое небо означает порванные небеса. Tas иврит vārds, kas runā, ну, слово сенебрей, vārds, ja? Runā par atvērtām debesīm. Es nezinu, kā tu iztēlojies, bet es domāju, ka Dievs tā... Так, ну, мне казалось, что, ну, Бог так открывает небо. Так помаленьку, так красиво. Bet tur tas vārds ir lietots, ну, saplēsts debes. Это слово использовано так, что порванные небеса. Tad, kad Jēzus iznāca no ūdens, когда un Svētais Иисус Gars nonāca pār viņu. Воды, и Дух Святой сошел на него. Tur, kur Bībele saka, un atvērts debesis. И там, где Библия говорит, были открытые небеса. Tur ir tieši tas pats vārds. Там то же самое слово. Tad, kad Jēzus no mirušajiem augšām cēlās. Когда Иисус воскрес от мертвых. Un visa Jeruzālē. И весь Иерусалим. Bija saplēstos akmeņos. Был сломанный в камнях. Tas ir tas pats vārds. Это то самое слово. Saplēsts debesis. Порванные небеса. Tev reizēm liekas, ka Dievs tevi ir atstājis, bet viņš tev ir devis to pašu garu. Иногда кажется, что Бог тебе оставил, но он дал тебе тот же самый дух. Kāds mācītājs teica, Dievs ir visur. Какой-то пастор говорил, Бог всюду. Tikai ne tur, kur es. Только не там, где я. Bet viņš ir ar tevi. Но он с тобой. Un pār tevīm ir atplēsts debesis. И перед тобой разорванные небеса, они открытые. Es atvainojos, kādi tumsīgi spēki tev var ietekmēt. Я извиняюсь, какие силы тьмы могут тебя, на тебе воздействовать. Tikai tie, только те, kam tu dod atļauju, которым ты позволяешь savā dzīvē, своей жизни работать. Esi gudrs. Будь мудрым. Liec svētajam garam darboties tavā dzīvē. Пусть Дух Святой работает в твоей жизни. Lai vārds top dzīvs tevī. Pusi slovo stanis živim v tebe. Un tik dzīvs, ka tev nav nekādas šaubas. Чтоб он так живым стал, чтобы у тебя никакие сомнения не были. Nekādas šaubas. Никакие сомнения. А, vēl viens labs teicis. Ещё одно хорошее высказывание. Tu zini vētru jūrā. Ты знаешь, когда буря происходит в море. Notik. Un mācekļi bija laivā kopā ar Jēzu. И ученики в тот момент были в лодке вместе с Иисусом. Un viņi modināja un jautāja Jēzu, vai tev galīgi nerūp, kas ar mums notiek? Его разбудили, сказали, Иисус, тебе нет дела к нам? Kāds dīvains jautājums. Какой странный вопрос. Pasaules glābējam. Спасителю мира. Kāds dīvains jautājums. Странный вопрос. Pasaules glābējam. Спасителю мира. Tad, kad tavā dzīvē notiek lietas, ko tu negribi. В твоей жизни происходят вещи, которые ты не хочешь. Tā ir laba iespēja. Это очень хорошая возможность. Augt.
расти, мацитесь, учиться un celties augstāk kalnā. И подняться выше в гору. Jo augstāk kalnā tu celies. Чем выше в гору ты поднимешься, ir viens brīdis, там есть один момент, kalnā, в горе, kur čūsku vairs nav, где нету змей больше. Jo augstāk tu celies Чем kalnā. Выше ты поднимаешься в гору, un kalnā celties tu var tikai grūtā laikā. И в гору ты подниматься можешь только в тяжелое время. Jo tā ir, kā mācītājs Aleksejs teica, ka так есть, как пастор Алексей говорил. Mēs, ko Jēzus par mums saka? Jauna tauta. Говорит о нас, злой народ. Un tad, kad mums ir labi, и когда у нас хорошо, tad mēs esam vēl ļaunāki. Тогда мы еще злы. Mēs vispār negribam iet tajā virzienā. Мы вообще не хотим идти в то направление. Kur Dievs mūs grib vēst? Куда нас Бог хочет вести? Kad ir pārbaudījumi tavā dzīvē? В катр... Okay. Смешанный язык. В каждое переживание в твоей... Не... Испытание. В каждое испытание в твоей жизни. Дает тебе новые возможности. Целтес аукстак. Подняться выше. Вел аукстак. Еще выше. Он вел аукстак. И еще выше. Un līdz, ko tu pieņems savus pārbaudījumus, когда ты приимешь свои испытания, kā svētī, как благословение, lai augt, пус, для того, чтобы расти, расти, un pāriet jaunā līmenī, и перейти на новый уровень, вау, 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 zīmes un brīnumi tev sekos. Чудеса и знамения будут следовать за тобой. Un pēc kādu laiku, varbūt, ja Aleksejs mācītājs paaicinās, какое-то время, если пастор... Алексей пригласит. Bet, varbūt, gadiem, может быть, через некоторые года я приеду. Un tu nāks un stāstīs, и ты будешь приходить и рассказывать kā brīnum un zīmes tev как sekos. Чудеса и знамения следуют за тобой. Un tur nevajag, mums kādreiz liekas, kad, и нам иногда кажется, ja es varētu, nu, tā, kā если бы Aleksis, я мог так, как пастор Алексей, ui, ja man kāds palaist te augšā, если мне кто-то пустил бы здесь наверх, wow, tad wow, jūs tik redzētu. Тогда вы только бы увидели. Es saku, tavu vietu ir veikalā. Я говорю, твое место в магазине. Pie trešās kases. К трешей, к третьей кассе. Ну ладно, varbūt otrās. Ну ладно, может быть, у второй кассы. Tajā vietā, kur Dievs tevi ir nolicis. На том месте, где Бог тебе поставил. Tur ir pietiekami neglābt cilvēku. Там очень много неспасенных людей. Sāc trenēties. Начинай тренироваться. Nokauj to lāci. Убей того медведя, ко невенс не редз, которого никто не видит, он тур, кур невенс не редз, и там, где никто не видит, он тогда вари Голиат, и тогда и Голиат, тикс нокаут, будет убит, так а весь редз, так как все это увидит, Амен, Амен, Аллилуйя, Аллилуйя, слава. Domāt par sevi pareizi. Domāt par saviem brāļiem un māsām pareizi. Думай о себе правильно, о своих братьях и сестёр. Paklausieties, es jums tādu ļoti vienkāršu liecību izstāstīšu. Я расскажу очень короткое простое свидетельство. Jo es pati biju pārsteigta. Потому что я сама была удивлена. Kad Dievs to vārdu sūtīja tādā veidā. Как Бог послал это слово в таком виде. Un Dievs teica tā. И Бог сказал так. Jūs sakat par cilvēkiem, lai Dievs jūs svētī. Вы говорите о людях так, что Бог тебе благословил. Viņš saka, bet es jau svētīju viņus. Un говорит, ну я их уже благословил. Es gribu, lai tu viņus svētīji. Я хочу, чтобы ты их благословил. Un saprotiet, tas bišķiņ mainīja, nu, gan man domāšanu. Немножко изменило моё мышление. Gan arī draudzē, brāļi un māsas bija tā, kas nāca un prasīja man. И в церкви братья и сёстры приходили и спрашивали меня. Kā es varu svētīt citus? Как я могу благословлять других? Ja es saku svētīt, tad viņš gaidīs, ka es viņam kaut ko dodu. Если я говорю благословен, он будет ждать, чтобы я ему что-то дал. Nu, es saku, nu, iedod kļavas lapu rudens. Я говорю, ну, дай ему листок от дерева. Ну, я думаю, что это сервис. Ну, это только так, ты думаешь, что это все больше ничего. Но тогда, когда мама поняла это слово. И когда одна сестра взяла это слово. У меня были такие сложные отношения. Ей были такие сложные отношения. С одной женщиной. Un viņa iegāja pie viņas kabinetā. Un она зашла к ней в кабинет. Un viņa teica, es vienkārši saņēmu visu savu drosmi. Она сказала, я взяла свою всю смелость в руки. Un спеку. И силу. Он teica, и сказала, es tev svētī. Я благословляю тебя.
Un jūs nespējat iedomāties, kas notika tajā brīdī. Не можете даже придумать, что произошло в этот момент. Vienkārši par šo sievieti bija atvērts debes, saplēst debes. Над этой женщиной разорвались небеса. Dievs viņai pieskārās. Бог коснулся ей. Viņa vienkārši sāk raudāt. И она начала плакать. Viņa vispār nesaprata, kas ar viņu notiek. Она вообще не понимала, что происходит с ней. Viņa tik jautāja, ko tu izdarīji. Она только спрашивала, что ты сделала со мной. Viņa saka, neko, es vienkārši paklausīju vārdu. Она говорит, ничего, я просто послушала слово. Ко Dievs сути. Что Бог присылает. Tik dārgi ir paklausīt, ka Dievs mums dorogo послушание, когда Бог говорит. Un būt vienā prātā un vienā garā. В одном духе и в одних мыслях. Ja tev ir dumpis iekšā, если у тебя бунт внутри, pret brāļiem un māsām, против братьев и сестер, pret draudz, против церкви, pret mācītāju, против пастора, pret citām draudzēm, против других церквях, grūti Dievam tev lietu, трудно Богу тебя использовать, gandrīz neiespēja, это почти что невозможно, viens prāts un viens gars, один дух, одни идеи, nozīmē, означает, es pieslēdzos tam, ko sāk mācītājs. Подключаюсь к тому, что говорит пастор. Bet tad es nesaprotu reizēm īsti. Тогда, когда я до конца не понимаю это. Skolā. В школе. Man ļoti gāja grūti ar reizrēķinu. Мне очень сложно было математика. Ну, tieši reizrēķins. Ну. Умножение. Jā. Таблица умножения. Man nepatīk viņš. Мне это не нравилось. Un es vēl nezinu tagad. И я до сих пор не знаю это. Vai divreiz divi ir četri? Есть ли дважды два четыре? Vai nav? Или нет? Es vienkārši ticēju. Я просто верила. Ka skolotājs zina labāk nekā es. Что учительница знает лучше, чем я. Un tāpēc ir svarīgi. И потому очень важно. Pieslēgties savai draudzei. Подключиться к своей церкви. Savam mācītājam. К своему пастору. Kalpotāju. К служителям. Un teikt, mācītāj, es esmu ar tevi. И сказать, пастор, я с тобой. Kur tu iesi? Где бы ты ни шёл? Es arī iešu. Я тоже пойду. Ko tu teiksi? Что ты будешь говорить? Es darīšu. Я буду делать. Un pat neskatoties uz to, ka tev liekas, ka jāiet bišķiņ даже на то, если тебе выглядит, что слишком там в сторону уходит. Tici man. Верь мне. Я arī mācītājs. Если и пастор. Kādreiz iebrauks grāvī. Даже заедет в канаву. Viņš daudz ātrāk izbrauks ārā. Он намного быстрее вылезет оттуда. Jo Dievs to izdarīs. Потому что Бог это сделает. Не как ты, но не как ты со своей канавы. Tu var savajā palikt. Ты в своей можешь остаться. Un draudz jau būs tālu projām. И церковь уже будет далеко впереди. Paļaujies. Доверься. Un par mācītāju Aleksēju ir ļoti milzīgs svētības. Над пастором Алексеем очень большое. Es klausos jūs svētdienas dievkalpojumus. Я слушаю ваши воскресные проповеди. Вау, es esi tā kā, nu te. И я как будто все здесь. И как будто рядом с копа. Как будто было с вами вместе. Аллилуйя. Dievs ir varens. Бог велик. Бог. Лудз. Atceries. Молись, помни. Ka Dievam priekš tevī. Что у Бога для тебя. Ir tikai. Есть только. Tu var pateikt tikai. Можешь сказать только. Labas. Благие. Un tīkamas. И хорошие. Lietas. Намерение. Man nedēļa atpakaļ pazvanīja kāds brālis, mēs bijām обратно мне позвонил какой-то брат, мы были в молитве. Nu mums draudzē ir tāds lūkšanas. У нас в церкви есть такие молитвы. Gan Rojā, gan Dundagā. И в Рое, и в Дундаге. Mēs esam palaiduši lūkšanas ķēdi. У нас есть молитвенная цепь. Droši vien, ka jūs zināt, jums notiek kaut kas līdzīgs. Есть то, что похожее, наверное. Bet mums ir tā, ka notiek kādi ekstrēmi гадījumi cilvēkiem. Если есть какие-то экстренные случаи у людей. Tad mēs sazvanāmies par šo lūkšanas ķēdi. Un palaižam to riņķi. И пускаем по кругу. Sāk ar manīm un ar manīm nobeidz. Начиная от меня и заканчивая меня. Un mācīties visu kontrolē. Потому что пастор все контролирует. Tā ziņā, nu, tas bija joks, šutka. Это была шутка. Bet vienkārši, lai es saprotu, ka tā ķēde ir apgājusi apkārt. Nu, чтобы я понял, что эта цепь пошла по кругу, обошла все. Un mums bija nesen viena avārija draudz cilvēkiem. И недавно у нас у одного человека была авария в церкви. Kur mamma ar trim bērniem. Где мама и трое ребенок. Un tad, kad man pazvanīja un izstāstīja, kā tā mašīna izskatās. И когда мне позвонили и рассказали, как выглядит эта машина. Un kad ātri ir piebraukuši un nekus neno vietas. Скорая помощь приехала и не уезжает оттуда. Es kādreiz uz ātrajiem
Braucu. Я раньше работал на скорой помощи. Und es zinu, kāpēc nebraucu. И я знаю, почему не уезжают они. Un tur ir divi iemesli. Там есть две причины. Un parasti tie ir tādi, nu, ne visai labi. И они не очень хорошие. Vai nu gaida citu mašīnu, kas viņus ved uz citurienu projām. Или они ждут другую машину, которая увезёт их в другое место. Vai nu ir ļoti smaga ситуация. Или очень тяжёлая ситуация. Kad mašīna nevar kustēties. Пока машина не может двигаться. Un vienalga, mums garā bija tāda pārliecība. У нас в духе было такое убеждение. Ka to, ko mēs tajā brīdī siesim, что tas būs sasiets. Мы на тот момент свяжем, это будет связано. Un to, ko mēs atraisīsim. И то, что мы развяжем, būs atraisīts. Будет развязано. Mašīnā bija trīs mazi bērni. В машине были три маленьких ребёнка. Un kā jūs varat iedomāties, laukos neviens nebrauc piesprādzējis. Вы думаете, в посёлках никто не едет пристёгнутым? Jā. Dievs ir varens. Бог велик. Mašīna bija pilnīgi lupatā. Машина была полностью разбита. Visi trīs bērni. Все трое ребёнка. Tika no slimnīcas atpakaļ tajā pašā vakarā. Они из больницы вышли в тот же вечер. Un mamma nākošajā dienā. И мама на следующий день. Es nezinu, kā Dievs to dara. Я не знаю, как это Бог сделал. Bet viņi eņģeļi tur ir. Ну, там есть ангелы. Un tajā pat dienā. И в тот же день. Mēs reāli, kad lūdzām, mēs nostājāmies pret Ellei. Мы реально, когда молились, мы стали против ада. Un vienkārši pavēlējām pazust. И приказали аду пропасть. Un tad man vakarā pazvan viens brālis. И вечером тогда мне звонит один брат. Un saka, tā mācītāja, vai tu vari palaist vēl vienu ķēdi? И говорит, пастор, можешь ты еще одну цепочку пустить? Es saku, kas par lietu? Я говорю, спрашиваю, что случилось? Viņš saka, man sieviņa bija stāvoklī. Он говорит, у меня жена была ir стаvoklī. В положении, она есть в положении. Bet viņai sākās asiņošana. Ну, ей началось кровотечение. Un vajag aizlūkšanas. Надо, нужна молитва. Viņš saka, vai es varu lūgt? Он говорит, я могу молиться? Es saku, labi lūdzu, un es pēc tam zvanīšu tālāk. Я говорю, да, молись, я буду звонить дальше раз. Un viņš sāk lūkšanu tā. И он начал молитву так. Debes Tēvs. Отец мой небесный. Lai notiek tavs prāts. Пусть твоя воля произойдёт. Es, protams, nezinu, cik bieži tu tā lūdzi. Я не знаю, как часто ты молишься, если что-то случается в твоей жизни так. Но есть такие моменты. Kad tu garā jūti. Когда ты в духе чувствуешь. Tik stulba reliģioza lūkšana. Такая тупая религиозная молитва. Neticības lūkšana. Молитва неверия. Visu vainu uzvaļ Dievam. Всю вину сваливает на Бога. Lai notiek tavs prāts. Es saku, brāl. Пусть твоя воля произойдёт. Я говорю, брат. Tādai lūkšanai. Такую молитву. Es nepievienoju. Я не присоединяюсь. Ja es zinu, если я знаю, ka no Dieva nāk tikai labs что от Бога приходят lietas, только благие и хорошие вещи, tad ko tu iedomājies? Почему ты думаешь? Dievs tev dāvāja bērnu, Бог тебе дарил ребенка, lai pēc vēl nedzimuši atņem, чтоб нерожденного отобрать уже? Es saku, vai nu tu stāv ar manim pretim, Mellei? Или ты стоишь со мной против ада? Vai liec telefonu nos? Или ложи свою трубку? Es zvanu tālāk. Я буду звонить дальше. Viens prāts. Один. Un viens одна gars. Мысль, один в дух. Nozīmē. Означает. Būt saskaņā. Būt. Быть. Ar to, ko Dievs ir вместе с тем, что говорит Бог. Vispirms es esmu vienā prātā. Сначала мы в одном. Ar Jēzu. Дух с Иисусом. Vienā prātā un vienā garā ar Jēzu. В одном духе с Иисусом. Un tad mēs esam vienā prātā un vienā garā viens ar otru. И тогда мы в одном духе друг с другом. Nav jēgas tev lūgt, Нет ja tu nemīli brāli молиться, если ты не любишь брата или сестру. Un ja tu netici par viņiem. И если ты не веришь за них. Un ja tev nesāp par viņiem. Если тебе не болеет ничего Arī за них. Arī grūti lūgt. Тоже трудно молиться. Tad jālūdz, lai tev sāp. Надо молиться так, чтобы тебе было больно за них. Lai tu mīlētu. Чтоб ты любил их. Jo Dievs uzklaus visas lūkšanas. Потому что Бог, он слышит все молитвы. Un tad viņi kari. И тогда его битвы būs arī tavējie. Будет и твои битвы. Un viņu uzvars. И тогда их победы būs tavējās. Будут и твои победы. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Varbūt, ka var aizlūgt, mēs varam aizlūgt. Мы можем молиться сегодня? Vienkārši par vārdu es gribu aizlūgt. Я хочу просто молиться за слово. Mīļais Debes Tēvs. Любимый Отец. Jēzus vārdā. Во имя Иисуса.
Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Я благодарю Тебя. Ka Tu sūti mums savu vārdu. Что Ты посылаешь свое слово нам. Ka no Tevis. Что с Тебя. Nāk tikai labas un tīkamas Приходят lietas. Только благие и хорошие вещи. Un tad, kad ir arī mūsu uzbrukumi. И тогда, когда есть нападение на нас. Un kad ir mūsu tuksnes. И когда есть наши пустыни. Mēs ejam tiem cauri. Мы проходим через них. Dejodām. Ликова. Dziedādām. Пая. Tāpēc, ka zinām, kungs. Потому что знаем, Господь. Tu mūs ved. Ты нас ведешь. Uz apsolīto zemi. В обетованную землю. Kur varēsim lēkāt. Где можем прыгать. Kā barot teļi. Как. Halleluja, kungs. Slava Tev. Слава Тебе. Pateicība Tev. Благодарение Тебе. Gods Tev. Слава Тебе. Viss ienaidnieks spēks. Вся вражеская сила. Ir zem Tavām kājām. Под Твоими ногами. Un līdz ar to arī. И вместе с ним. Zem draudzes kājām. Под ногами церкви. Un Elles vārtiem. И врата ада. Kas uzbruk mūsu zemē. Которые нападают на нашу землю. Nebūs uzvarēt. Не будет победы. Jo mēs tam stāvam pretī. Потому что мы стоим против этого. Vienā garā. В одном духе. Vienā prātā. В одних мыслях. Stāvam pretī visiem. Стоим против всех. Elles vārtiem. Врата ада. Visiem демоническим гарем. Против всех демонических духов. Ставам преты. Мы стоим против. Святая. Святом. Иисус гора. Вис дух Иисуса. Дай бы ставь смерть Тебе потецемес. Небес, Отец небесный, мы благодарим Тебя. Как мы срецесим. Что мы увидим? Как усплакшт мусу земь. Как будет процветать наша земля? Kungs, kā bāri pārvēršas par Dieva namiem. Господь, как все превращается. Kā spēļu zāles pārvēršas par lūkšanu namiem. Игральные залы превращаются в молитвенные залы. Mēs pateicamies Tev, Мы благодарим Тебе, Небесный Отец. К мусу зене. Что наша земля. Тег jau. Тег святая гар угунис. Горит в силе Святого Духа. Брали он масс. Братья и сестры. Косыр позамиг. Которые смиренны. Тава ваег прекша. Перед тобой. Но стоя со сцелием. Они стоят на коленях. Тава нама. В твоем доме. И квена вета. В одном месте. Курвень копа санакус. Где они собираются вместе. Lūdz par šo zemi. Они молятся об этой земле. Viņi nostājās plaisā. Они стоят в щелях. Starp tautu. Между народом. Un tevi. И тобою. Un aizlūdz par tautu. И молится за народ. Jēzus vārdā. Во имя Иисуса. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies. Небесный Отец, мы благодарим Тебя. Kad brāļi un māsas ik vienā draudzē augšām ceļās. Братья и сестры в всех церквях воскресают. Svētā gara spēkā. В силе Святого Духа. Aizmigušos Tu modini augšā. Которые спят, Ты разбудишь. Mirušos augšām cel. Мертвых Ты воскрешаешь. Un tur, kur pilnīgi kauli ir. И там, где кости. Tu tos apelc ar ādu. Ты даешь им кожу. Muskuļiem. Mišsami. Un dzīvības garu dod. И дух жизни вдохновляешь в их. Un kā karapulks Kristus miesa. Как армия. Как армия Христа. Augšā ceļās. Поднимается, воскресает. Vienā garā un vienā prātā. В одном духе, в одних мыслях. Atstādam savus religijas. Оставляя свои религии. Нуардот висус робеш, кас разрушая все границы, которые нас отделяют. Ностаяс. Они встают. Ар пацелтам рукам. С поднятыми руками. Ар отвертам сырди. Открытыми сердцами. Ум пилны тиципс. И полные веры. К мусу земе. Что наша земля. Латвия. Латвия. Пидер там кунгам. Принадлежит Господу. Un ir tikai viens kungs šeit. И есть только один господин здесь.
Это есть Христос. Господин Иисус Христос. Kung Jēzus Kristus vārdā. И во имя Иисуса Христа. Amen. Amen. Amen.